познакомились, когда мы были на Яблоках. Вот. С тех пор мы год не общались, а потом начали встречаться. Как-то пригляделась она мне. Он съездил на море, я съездила на море и... Ну вот уже 4 года будет, как встречаемся так. Юлю я люблю за доверчивость, за верность, потому что у нас, когда я был в армии, из роты только дождалась только 2 девушки, меня и парня, вот, за женственность, за ее. Добрый, милый, ласковый, за то, что он еще бывает вредный, но я его очень сильно люблю. Дорогие наши дети, поздравляем вас с вашим днем бракосочетания. Желаем вам здоровья, любви. Любите друг друга, цените. Ну и нас не забывайте. Дорогие молодые, я хочу вам пожелать в этот праздничный день счастья, здоровья, благополучия. Цените друг друга, уважайте, уступайте. Всего самого наилучшего. Дорогие дети, поздравляем вас с будущим браком. Желаю вам счастья, здоровья, любви, благополучия. Уступайте друг другу, любите друг друга. Ну, самое главное – здоровье. Также и папа присоединяется, поздравляет с бракосочетанием, что вы сегодня становитесь мужем и женой. Дай Бог вам здоровья, счастья, деток побольше и благополучия. Самого-самого наилучшего. Мы вас любим. Мы вас любим. Очень-очень. Наше совместное будущее я вижу с Юрой. Счастливое, доброе, милое, чтобы была собака, кот. Была красавица-дочка и лапочка-сыночка. И чтобы никакие печали, невзгоды не разрушили нашу семью.